Так, доброго дня, народ! Сегодня суббота, а это означает, что мы сегодня на барахолке. Сейчас посмотрим, что тут есть интересного. Все вам покажем, все вам расскажем. Вот. Ну, поехали! Так, друзья, экольчик 29. -й. 2700, да? Тебе 2600 сегодня не отдал. Ни денег сегодня не да. с Мясками, нужно рассчитаться. Два часа еду на 2700, отдать. 2600, 2600 отдал. Гарный стан. кто вот воюет, кто-то разрушает, а я строю второй этаж. Я дальше строю. Понятно. А и кольчик? Я куцину. Не, ну это 2900. 100 рублей всего плюс. Ты марта не 3,5 взяла. Ну так это же. дебилы по 3,5 на 8 марта 6 штук. А, а если вот такой А такое, друзья, вот за сколько? Мемотычни. Винтивочки. Да, сегодня отступлю. Да мне на сегодня 16 тысяч отдать карточек, а у меня только 9. Да? Еще, еще буду проститься уже, потому что не все. Ну, там отдам частично. Да, демоны, еще демоны и сети вы знаете. Они напьются с горя, а потом их а, не делаем. Не там была затычка, вот ее я выковырял. И оранжевые затычки на них стоят. И на этом, и на этом, и на этом. И везде их выковыривают. 3 тысячи и, и две да? семьсот людина отдает друзья такая пневматика этот не перейдет а 3000 доволен и поганый не хороший хороший доволен и поганый Все. Кого заинтересовать, у меня контакты есть. И вот такие вот... Этот такой, этот это не передерывается обычный. Это сас, Да, ну так Блять, 2000. Я Так, да? друзья ось вот такие вот слобер 8 тысяч людей напросы на базе латека продает сюда такие вот стан давайте 650 это китайцы

Так, а вот, друзья, Маузер К98, К98. До речи, с жабой все в комплекте. Ну, разные, разные номеры, но очень интересный экземпляр. Темля... Темлячок. Все с парадника, але оригинал. Також стан самого штыка. Баранинья. Це 12 тисяч. Такі ось. Також рання моделька. Теж німець, теж 12 тисяч. Кому, кому буде цікаво, звертайтеся, скажу, де знайти. Так, друзі, ось така ось річ без піху, витягнув я з піху. тисяч, людина просить стан ви бачите який. Я знаю, Від нього піхли. система шасси. Вот такой красень на, на, парных номерах. Довольно непоганный стан. Сколько ну, такой? Такой получается 15 тысяч. Там номер. Ну, 15 тысяч. Все еще Гравюра, да? 870, ну да, там же всегда на французах ранее 870, да? Да. 870 -е. рик. так. Друзья, вот такая вот речь, бридж, Российская империя, 20 тысяч. Деревяшка. А целый, вы кажете, что у нас? А это Первая мировая война. Кому он принадлежал. Первая мировая, святая война. Это железный крест второй степени. Вручался за совершение четырех подвигов. Можно взять? Да. Получается сам железный крест, обрамление идет же серебро. Первое световое. Даже страшно спытаты, скики. А это его зажигалка, но это уже другая световая война. Но она даже ну, в таком состоянии, даже ее не заправлял никто никогда аббревиатура. Вот клей... клейма стоят. А это его. Как она работает Открывается. жалко? Время. Да, что У меня комплектом это все этого какой гражданина, так скажем. Это все стоит 8000 гривен. Это, чтобы вы разумели, комплект, который належал данному данной людвине 27 тысяч скорее шашка 15 тысяч гривен. Они делали в 20-е годы пробные эти белые металлы. То есть у коллекционера в идеале шашка латунная, она может стоить тысячу долларов. Так, друзья, а теперь, а теперь я вам хочу показать Стилець дуже цікаві, Ножи дуже великий вибір, а тут дуже великий вибір и, и складники, да нет, и да. бабочки. Да не нет, нет. Да, да, не Видите, <смешка> а, ну, вы Ось складнички. <смешка> ризни стали ризни марки стали а також вот такие

Кого зацікавлять ці ножі? Звертайтеся до мене, я вам підкажу, де знайти продавця.